Это программа «Донбасс Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Аннексия Крыма, вооруженные столкновения на востоке Украины заставляют родителей волноваться о летнем отдыхе своих детей. Самая большая проблема сейчас – это организация отдыха для детей, живущих на Донбассе. Как на освобожденных территориях, так и на оккупированных. Как известно, государственная политика Украины в области оздоровления и отдыха детей закреплена в соответствующем законе. Реализация норм данного закона требует серьезных финансов. Однако в 2015 году финансирование оздоровительной кампании, например, в Донецкой области, снизилось на 72% по сравнению с 2013 годом и на 60% по сравнению с первым годом войны, 2014. Насколько эффективной может быть помощь государства конкретным семьям при условии снижающихся расходов? Созданы ли условия для действительного оздоровления детей в летних учреждениях? И возможны ли качественные услуги в детских здравницах сегодня? Ответы на эти и другие вопросы будем искать в сегодняшнем выпуске «Донбасс Реалии». Но традиционно начнем с сюжета из Донбасса. Светлана, переселенка из Авдеевки, несколько месяцев с тремя детьми живет на территории оздоровительного комплекса «Пырлы» на Дунечины в курортном Светогорске. Всего детей войны здесь больше 20. За домом скучают, ведь там друзья остались. Ну, что у нас стреляли сильно, у нас рядом дом взорвался. Осколки полетели. Ну, мама забоялась, мы собрались и уехали. Ну, ты не против найти здесь новых друзей? Не против. Подружился был. А много у тебя друзей в Горловке осталось? Да. Десять друзей. Денис, Данил, и Саша. Много друзей было. Правительство Украины не определилось со статусом таких детей, поэтому они не имеют права на льготные путевки в лагерь. Но взрослые в этом регионе решили не делить школьников. Дети-переселенцы будут жить полноценной жизнью лагеря с ровесниками из мирных городов. Только ночевать и питаться будут отдельно. Таков порядок. Все дети школьного возраста, ну, если, конечно, родители хотят и дети, мы закрепляем за отрядами. Путевки мы не можем на них оформить. Быть в отряде, постоянно общаться с детьми, участвовать во всех мероприятиях, ходить в кружки – это я считаю, что детям не только можно, но и нужно. Таким образом, но ну, не будут же они смотреть, как отдыхают другие дети из-за забора. Это, это, вообще, это вообще об этом речи быть не может. Такая интеграция в мирную жизнь хорошо скажется на детской психике. В этом уверена волонтер-медик Ольга. Детей должен расширяться кругозор, они как-то будут впечатлениями делиться. Поэтому я думаю, что это очень важно и нужно. Дети все-таки должны как-то от тяга от войны отходить, поэтому общение коллективное очень будет благоприятно влиять на их психическое состояние. Эта инициатива по сути благотворительная, ведь в поддержке нуждаются и сами детские оздоровительные комплексы. В этом году несколько факторов плохо повлияют на их финансовое здоровье. На этот час у нас открыто 4 э, товары отдыха, 693 ДТН будут. Отпочивать в них, и 30 человек сегодня мы завезем, 30 детей завезем в парлину, но проблемы есть в том числе и проблемами проблемы с оздоровлением детей, которые находятся на неподконтрольной Украине территории. Не все родители отпустят детей в регион, где идут боевые действия. Кроме того, огромное количество школьников остаются на неподконтрольных Украине территориях. И, наконец, резко снизилось количество родителей, которые могут позволить себе оплатить отдых ребенка. Но работники лагерей не унывают и надеются на лучшие. А как по-другому, когда работаешь с детьми? Сергей Горбатенко для Донбасс-Реалии Радио Свобода. В студии Радио Свобода гость Николай Кулебов, уполномоченный президента Украины по правам ребенка. Добрый день, Николай Николаевич. Спасибо за время, уделенное нам. Первый вопрос к вам из статистических данных. По нашей информации будет оздоровлено 81 тысяча детей. Всего 159 тысяч детей дошкольного возраста проживают школьного возраста проживают на территории Донецкой области, то есть 50%. По какому критерию сегодня попадают дети тех или иных семей на льготные программы, поездки в эти вот лагеря, о которых мы только что видели? Вы говорили, что есть закон об оздоровлении. На самом деле он есть, и там четко определены критерии. Критерии отбора детей очень простые. Это дети-сироты, лишенные родительской опеки, это дети с инвалидностью и дети с многодетных семей. То есть всегда таки, таким детям государство организовывало бесплатный отдых, проводились тендеры по областям, были ответственные управления, тем более это отвечали управления здравоохранения, образования, социальные службы этим занимались. То есть различные управления получали бюджетное финансирование под эти программы. На самом деле по Украине сегодня сократилась до 50 процентов. То есть сейчас по планам стоит 50 процентов детей школьного возраста, которые получат такую возможность отдыхать за бюджетные деньги. Да, было и 60, и 70 процентов, но в связи с экономическим кризисом я буквально вчера говорил с представителями Министерства социальной политики, которые как раз в государстве отвечают за оздоровление. И они сказали, что выделено денег на, как раз вот на 50 процентов детей школьного возраста. Ну и... хорошо, но дело в том, что 50% детей, которые это зарегистрированные дети, на освобожденной территории, я так понимаю. А что с теми, кто на оккупированной территории? Смотрите, значит, еще включена одна категория. Меня уверили в Минсусполитике, что в этом году 25 тысяч детей с Донецкой и Луганской области это дополнительно к тем категориям, которые уже есть, смогут отдохнуть в лагерях на территории Украины. Поэтому, естественно, конечно же, прежде всего это детки, которые на освобожденной территории, потому что поскольку органы власти там не действуют, то и, и процедур быть не может. Но если семья переедет на эту территорию и зарегистрирует ребенка, этот ребенок будет иметь право быть включен именно в этот список детей, которые могут претендовать на летний отдых. То есть это тоже своеобразный мотив для того, да, чтобы это, встать на учет. Да, это мотив для того, чтобы приехать, зарегистрировать и отправить. Почему? Потому что механизмов других быть не может. На тех территориях, но каким образом регистрировать? То есть здесь и безопасность тоже ребенка. И, кстати, у нас есть программы, по которым мы даже отправляем за границу детей. Есть организации, которые отправляют в европейские семьи. В это что наверное, не Да, волонтерские инициативы. Тем не менее, оттуда с оккупированной территории детки приезжают и ездят. Но я вам хочу сказать, что семьи оттуда очень боятся сообщать местным об этом информацию, соседям даже, потому что понимают, что могут быть серьезные проблемы. Скажите, это не а там. есть ли информация о том, сколько детей поедет, например, в Российскую Федерацию на оздоровительные какие-то мероприятия? Или же в Крым в оккупированном? Нет, у нас проблема с Крымом в том, что очень много учреждений детских, ну, в том числе и Артек, остались на территории Крыма, куда много лет дети ездили на оздоровление да, на море. Поэтому, конечно, запрос сегодня на такие учреждения очень высокий, и есть у нас, конечно, в Одесской области, в Херсонской области учреждения, но понятно, что количество их очень сильно уменьшилось, таких учреждений. В том числе, кстати, и в Донецкой области учреждения, которые остались на оккупированной территории, потому что там тоже были оздоровительные лагеря, которые оказывали такие услуги. Но сегодня нужно думать и опять же мы говорили об этом с министерством, чтобы детки имели возможность ездить. Допустим, с восточной Украины в западную Украину, да, то есть, чтобы они могли вообще во время оздоровления смотреть, как живет, за как живет счет. Украина за государственные деньги, да ситуация на оккупированных территориях, я так понимаю, изучению не подлежит вашим ведомствам. Ну, оно подлежит изучению моим ведомствам точно нет и государственными структурами точно нет. Мы получаем постоянную информацию от волонтеров, мы получаем информацию от международных мониторов, которые там и мониторят пребывание детей в учреждениях, в школах. Вот давайте сейчас прям получим информацию от нашего журналиста в городе Луганске. Эта территория сейчас контролируется вооруженными сепаратистскими группировками. 2 июня на территории, что под контролем ЛНР, открывают свои двери для учеников только пришкольные лагеря. 32 на базе городских школ, 5 внешкольные. Это гораздо меньше, чем до войны. Уже сегодня поступает 1700 заявок от родителей. И не факт, что все они найдут положительный отклик. Предпочтения отдадут ученикам начальной школы, а что делать с остальными большой вопрос. Не секрет, что текущим летом ни одно оздоровительное учреждение, находящееся за пределами города, не заработает. Мало того, что сильно пострадали строения, плюс периодически всего в нескольких километрах слышны выстрелы. Подвергать детей опасности никто не решится. Поэтому вся надежда на пришкольный лагерь. Ребенок закончил школу, и теперь большая проблема, с кем его оставить. А поскольку бабушка работает, папа и мама тоже работаем, мы с родителями как бы не можем сидеть с ним. И приходится теперь думать. Слава Богу, что при школе, в которой сейчас еще числится ребенок, открыт пришкольный лагерь. И со 2 июня по 30 мы можем ходить и каждый день там находиться, кроме выходных дней. По поводу оплаты, на удивление, 50 гривен всего лишь это будет стоить. В то время как я помню, несколько лет назад 300-400 гривен стоило устроить ребенка в пришкольный лагерь. Плюс сказали, что будет трехразовое питание, что, конечно, меня как маму очень радует. И я уверена, что, в принципе, ребенок будет наедаться. Если с первым месяцем лета более-менее понятно, то что остается делать в июле-августе? Поехать с ребенком на море из жанра фантастики, отвезти к родственникам на большую Украину тоже не так просто. Остается третий и, пожалуй, самый опасный вариант. Оставлять школьника самого в Луганске, дома, под замком. Такое недалекое будущее ожидает второклассника Пашу. Парень из оптимистов и уже настраивает себя на то, что дома ему будет интересно и комфортно. Но на море все же очень хочется. Теперь дальше еще можно посмотреть такое. фильмы. Полежать на диване, еще на пелсика посмотреть, погладить. Короче, нормально. Паша, как и многие школьники Луганска, уже привык к неприятным сюрпризам. В прошлом учебном году он должен был пойти в 29-ю школу, которая находится на территории бывшего училища штурманов. Но за время активных военных действий школу практически разрушили, и всем учащимся пришлось искать другие варианты. Но пока школа не подлежит восстановлению, как я понимаю, потому что прошел учебный год, уже больше года школа разрушена, но восстановительных работ пока мы даже и не наблюдаем. Видимо, это очень сложно сделать, потому что снаряды попадали не, не только в саму школу, но и в близлежащую территорию, и разрушили и само здание, и саму территорию, которая возле школы находится. Поэтому, конечно, по поводу школы это неудобство не только для нашего квартала, но и для многих-многих кварталов, которые находятся рядом с нами. Из 93 зданий образования, пострадавших в результате боевых действий на территории Луганска, восстановлено меньше трети. Большая заслуга в этом родителей воспитанников. Чиновники от образования обещают все восстановить за год, но глядя на эту школу и еще десятки подобных, в это верится с трудом. Николай Самарцев, Андрей Дехтеренко, Для Донбасс Реалии, Радио Свобода. Николай Николаевич, как можно проследить, в какие места оздоровления и отдыха отправляют украинских детей на освобожденной территории? Существует ли система мониторинга для того, чтобы родители могли быть более уверены в том, куда и на каких условиях отправляется их ребенок? Да, конечно. В Министерстве социальной политики есть специальный департамент оздоровления, который именно отвечает за эти вопросы. Они собирают всю информацию с каждой области по поводу лагерей, которые предоставляются детям. Естественно, что области, в которых находится лагерь, они мониторят ситуацию, они проверяют, насколько лагерь готов. И если что-то случается, понятно, выезжает комиссия. То есть эти вопросы контролируются сегодня. Но вы знаете, вот сюжет, который мы посмотрели, конечно, печальные реалии, поскольку ну, на самом деле, вы знаете, опасность даже не в том, что. Дети останутся не только в том, что дети останутся без присмотра, потому что я помню свое детство, ну, я не часто летом ездил куда-то отдыхать. То есть практически я постоянно проводил время дома, и тогда не было там, хоть это были советские, советские времена, да, были лагеря, но не 100% детей отдыхало в этих лагерях. Вопрос другой. Вот буквально позавчера отец с двумя детьми, близнецами, шел в Луганской области, да, возле железной дороги и подорвался на растяжке, Ребенка просто разорвала пополам. Второй в тяжелом состоянии. Третий ребенок, это не его был ребенок. Вот, это все было у него на глазах. Вот сколько таких растяжек и сколько таких нет. Вопросы безопасности, они будут... Вот еще не один месяц подниматься да, но, и год можно... Но быть. Это, это проблема основная, потому что одно дело, когда ребенок сам, а другое дело, что можно отойти на 100 метров от дома и подорваться на растяжке. Может быть, есть смысл тогда организовать государственную программу поездок детей из восточных регионов Украины, особенно там, где происходил конфликт, на западную Украину, там, где более безопасно, и пока ограничить программу оздоровления непосредственно на территории Донбасса? Да, конечно же, это целесообразно. Поэтому вот эти 25 тысяч детей, это будут дети Донецкой и Луганской области, именно дети переселенцев, которые будут выезжать не только на Западную Украину, и на Южную Украину. Вот. Но как по мне, так эти программы нужно увеличивать. Нужно увеличивать финансирование. Конечно, мы не можем тоже оставить без внимания и детей-сирот, да, о которых я говорил, и детей с инвалидностью, потому что сегодня 168 тысяч в Украине детей с инвалидностью. Вот, и детей с многодетных семей, потому что иногда они ничем... Ну, не иногда, они очень часто могут и хуже жить, чем дети переселенцев, да, потому что они хоть как-то устроились, где-то, возможно, работу нашли, а многодетная семья, кстати, вот эта семья отец где подорвался, по-моему, там 8 детей. Это тоже многодетная семья, сегодня мама одна осталась с детьми. И после этой трагедии понятно, что еще но маму нужно а как спасать. как-то реагирует на эти случаи? Да, конечно, должны работать социальные службы. Но, скорее всего, я думаю, что в большинстве случаев на такие, на такие случаи будут реагировать волонтеры. Потому что есть фонды, которые готовят и психологов, и то, что я видел, когда объезжал Донецкую и Луганскую область, огромная проблема с социальными работниками. Громаднейшая. Просто ну, Но там, никто где... не хочет идти на такие зарплаты, вы же сами понимаете. Есть там, где службы вообще не работают, ни одного человека нет. И что касается и социальных служб, и служб по делам детей. То есть об этом сегодня нужно думать. Об этом я обращался и к премьер-министру, и с Министерством социальной политики срочным образом нужны эти социальные работники, которые будут вести эту работу с детьми и с семьями. А те дети, которые все-таки поедут по программе государственного оздоровления, сколько это стоит для бюджета? Сколько один ребенок денег за собой ведет туда? Знаете, вот э, такого э, общей какой-то стоимости ее быть не может, потому что каждая область, каждая структура, которая за это отвечает государстве, она проводит в зависимости от финансирования, которое выделили, тендеры да, и закупает эти путевки. Насколько я знаю, есть... Там 200 гривен, 300 гривен. И побеждает меньшая цена сегодня. То есть есть в тендере прописываются определенные условия, и побеждает тот, кто предложил меньшую цену при нормальных условиях. Да, это тоже неправильно, я считаю, потому что я уже давно говорю о том, что, наверное, бы не, неплохой ситуацией было бы, чтобы государство сказало, вот мы готовы там 200 гривен в месяц выделить. Вы сами, родители, выберите тот лагерь, который вы хотите поехать. Да? Потому что у нас но б... они могут в Турцию поехать, например. А Это они, же не ну, будет на территории... Ну, на территории Украины. Да. На территории Украины, чтобы родители, допустим, если они готовы доплатить еще 100 гривен и за 300 гривен в день э, получить оздоровление, чтобы ребенок получил, но ну, в лагере там, лучшего качества, да, более лучше. Пожалуйста, это ваш выбор. Или, допустим, другая проблема, что это детские лагеря, и очень часто родители хотят поехать вместе с ребенком, но они не могут поехать, потому что это не предусмотрено отдых детей вместе с родителями. Да? И родители часто жалуются, говорят, ну почему нам нельзя, мы сами заплатим, мы сами готовы заплатить. Но им говорят, нет, потому что это детские лагерь, и только дети могут там быть. Поэтому вот здесь, я думаю, наилучшим выходом могло бы быть, чтобы государство четко определило лагеря, которые могут родители, которых могут купить оздоровление. И четко определила, в зависимости от этих сумм, которые выделяются, вот сумма на родителя, вот 200 гривен в день, да, ты можешь потратить, 21 день там э, длится оздоровление. Пожалуйста, вот тебе сумма, она Но лежит так... на счету, и ты на эти лагеря ты сам выбираешь, где ты можешь купить эту путевку. Ну, такая монетизация э, льгот, вообще. Да, тогда смысле. бы мы и ушли бы от коррупции, да, потому что очень часто говорят, что вот коррупционная составляющая в этом очень большая, какие-то договоренности. Тогда сами родители бы за это отвечали. Государство бы контролировало процесс. Да? Вот они понимали, что родитель купил за 400 гривен, не вопрос, свои деньги доплатил вот, и поехал на оздоровление. Не может доплатить, да, он купил купил в лагере, допустим, попроще. Ну вот сколько лет уже с этим борются, и все никак не, не доведут до конца логического. Ну, нужно принимать изменения в законодательство, нужно, чтобы кто-то это подготовил, эти изменения. И я думаю, что это должно быть элемент политики. Любой народный депутат это может сделать. И дальше депутаты должны проголосовать. Время до следующего года есть, до следующего оздоровления. Целый год. Ну, год нет, тендеры нужно будет проводить уже весной. Во всяком случае, 9 месяцев сегодня есть спокойно, когда можно пройти может, законопроект может пройти все комиссии и быть вынесен на голосование. Хорошо, спасибо за сегодняшнюю программу Донбасс Реалии. Николай Кулеба, уполномоченный по президента Украины по правам ребенка, был сегодня в студии Радио Свобода. Я напомню нашим зрителям, что наша программа доступна в интернете на сайте Радио Свобода, также в эфире ваших местных телеканалов. На сегодня на этом все. До свидания.